Здравствуйте, с вами компания Fairway, и сегодня у нас на ролике печь степ в патине. Сегодня мы будем ее разжигать, топить и покажем ее, как она регулируется. Если вы хотите технический обзор, можете пройти по ссылке, которая указана в углу, и там Максим очень подробно о ней рассказал. Приступим. Изначально нужно расслабить у нас все язычки, которые держат стекло. Это у нас указано в наклейке, которая идет вместе с печами. Либо она идет наклеена на печь, либо она идет в зольнике. Сильно не расслабляем и не пережимаем их, чтобы стекло у нас не лопнуло при растопке. Также, если идет наклейка наклеена на стекле, обязательно ее удалите, потому что клей впекается в само стекло и потом очень тяжело будет его удалить. Так как печь у нас идет вытянутая, дрова укладываются вертикально. Приступим. Для розжига будем использовать газовую горелку. Можно использовать розжиг, кому как удобно. Обязательно нужно открыть все регулировки, чтобы у нас создалась тяга. Обязательно открыть шибер, в данном случае у нас поддувальная дверца и регулировка подачи воздуха на заднюю стенку. Дрова у нас схватились. Кладем большие. Обязательно еще дрова укладывайте не сильно плотно, чтобы активные потоки воздуха ходили вокруг дров, чтобы лучше разгоралось. Оставим печь выйти в рабочий режим, пусть разгорается, и приступим к регулировке. Забыл упомянуть, что печь в патине есть двух видов. Как у нас сейчас, узор более выявлен у печи, и есть более мягкая версия, легкое патинирование. Можете обратиться к менеджерам и выбрать, который вам больше понравится или подходит по дизайну. Печь вышла в рабочий режим, давайте замерим ее температуру. Верхняя крышка у нас нагрелась до 370 градусов. Боковые стенки у нас 420, 430 даже градусов. Так, задняя стенка. Так, не попал. Также 430. И низ печи под ножками у нас нагрелся пока 38-39 градусов. Обязательно печь устанавливайте на негорючее основание. При длительной эксплуатации низ очень может сильно прогреться. И если это будет дерево или какие-то горючие материалы, они могут воспламениться. И давайте приступим к регулировке самой. Закроем зольную дверцу. Горение у нас немножко утихло. И сейчас у нас воздух подается только через вот эту шайбу, барашек, кто как ее называет, на заднюю стенку. Перекроем его, посмотрим герметичность самой печи. Так, мы перекрыли. Горение все равно немножко поступает у нас. И перекроем шибер.
Через колосник у нас поступает немножко кислорода, можно заметить на видео. По стеклу, так, откроем дверцу, посмотрим по стеклу. Так как у нас нету подачи воздуха на стекло, оно могло у нас закоптиться. Да, можно увидеть, сейчас я отойду, покажу. Стекло у нас закоптилось немножко. Но перед следующей протопкой вы можете спокойно его также почистить и пользоваться дальше печью. Так, откроем обратно все задвижки, посмотрим, насколько быстро она вернется в свой обычный режим. Так, барашек повернули, открыли подачу. Видим, что горение более стало активнее. И откроем зольную дверцу для режима форсажа. Также при интенсивном горении у нас все равно вот эта часть стекла нижняя, она будет очищаться. Потому что регулировка таким барашком, она подает и на заднюю часть, и немножко спереди. Ну, и можем увидеть, что печь вышла обратно в свой режим стандартный. Но так не сильно рекомендуем не протапливать, а использовать так печь в таких режимах, потому что очень большой расход дров. Вы можете изначально разогреть помещение до нужной вам температуры, и потом уже у печи убавить саму подачу воздуха, чтобы горение стало более длительным. И, так сказать, поддержка температуры. Ну, в общем, все. С вами был Александр, компания Fairway. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. На каждый комментарий мы отвечаем. Всего доброго.